что, утро дня 4-го собираемся на восхождение на вулкан Толбач. 7 утра. И вот перед нами лава. И вот там что-то виднеется. По-моему, мы туда. И туман. Лавовый поток 12-го года связался. Вот и снег. Вот и снег. В августе. Надо ж пользоваться. Гавайские какие-то движения, то они их разделяют, соответственно, названия присвоили гавайские. Значит, первый тип па-хоэ-хоэ и а-а. Значит, па-хоэ-хоэ это лава, вот это вот как мыши, такие щиты ровные. А лава типа а-а, это как мы вчера проезжали, такие фронты, которые осыпаются. Вот. Па-хоэ-хоэ это с гавайского означает, что типа можно ходить босиком. В туман. Вода с ледника. Толбачик острый. Безмолвие. Идем 4-й час уже. Идем. Осталось 2 километра и подъем на 300 метров. Мы сейчас находимся где-то на 2700. Ой. Идут настоящие альпинисты. Стали. Ну вот. Дошли. Вулкан Толбачик. Плоский. Ну только тут ничего не видно. Идет снег. Зачем шли? Здесь такая пирамидка. Видимо, ура. Последний взгляд на гору. Вот там мы и были, видите, вот где-то там. Почти открыто. Вот, вот. На ней мы и были.